Если вы хотите ссориться, то... Нет, вы посыщенные, покажите, я представляю, что вы такие. Вы кто? Какие? Я сейчас на... Находюсь на Ваканане. Представляете, кто вы, пожалуйста, можете? Вы похожи, представьтесь, Я представляю... Вы кто? Я не... На каких представлениях вы заходите? На основании решения суда. Будь ласка, покажите. Оля Николаевна, можете подойти сюда, секунду? Наверное, ваши люди какие-то... Зачем начинают? Да, начинают. Да вот что, с вами разговаривали. Может, судовой канал? У некуда выселяться. Вы не я представлюсь. я, стараюсь, стараюсь. Стараюсь. я... Пожалуйста, Вот, у нас <соспорядок> манерка. А, приехал вот Яраш, или как то фамилия, Ярошенко. Согласен. Yeah, на основанні yeah, yeah. закону України виконавчих проважня. Це виконавчий лист, який завірений належним чином. Якщо у вас немає, ні. Чому? Там нема. Не печатки, не завірено ваше. Київська району. Київська виконавча служба. Київська. У вас є печатка, мир. ви юридична особа, юридична особа. Яка завіряє будь-яких декабрь. Пожалуйста. можна послухати. Так я ж не учасник hey, процесу. Це вам... є. Я просто ви зараз говорите, я зараз вам поясню. просто. Так а навіщо ви зі мною розмовляєте. E, на... Ви покажіть документ, який засвідчений печаткою гербової вашої виконавчої вот. служби. То завірено на печать у суду. E, документ, суд? документ, який засвідчує. Справа виконавча, де ваше. Вот, дві справи. Надальше, oh. я ще раз вам повторяю, я общаюся з вами. Я не знаю, хто ви, що ви здесь зробити. В даний момент, даний момент проходить. Выполнення рішення суда. Виконались про вияснення купа русского закон. Це ваше чисто ваше закон. Ваше мнение. Це моє мнение. Все, Я вашому руководству. Так. І хорошо. Пишу. Хорошо. І вы не маєте право на підставі цих документів тут знаходиться. І ще вторий варіант. Коли буде. Чика, і домой. документы, наложным чином заверены. Давайте так. Вот тогда вы будете проводить будь На в Киевском видении, на выконании, находится выконавчий выезд. Провод. Усунь апарешкоды. Я вам не только прочитал, но 640, 22, 746, 747, 30, 7, 15. Выдельный киевский районный судом, месторхаркава. Посмотрите. С каким ломом? Вот он пришел. Вот этот человек пришел с ломом. Ну вот, зашли люди с ломом. В данный момент сейчас будет происходить, можно, процедура... Процедура яка? Шановні, хто? Ідіть сюди. Шановно йдіть сюди. Куди де ви пішли. Ви не ховаєтеся. Давай, слова, но важливим чином завірмовимо. При виконанні рішення суду особи, які не вказані в виконавчому документі, не можуть бути присутні. Ти не Зі, тут можуть бути присутні боржники, працівники поліції паняті. Розговорювати які... для розговору тут не треба. І він завжди нам допомагає, не перший раз. Ніякого... Шановне, що ви тут робите? Виконуєте рішення. рішення. В даний момент большой. Вы не маєте навіть права, заходите в дом. Вот понятая, вообще непонятно что делать. Старой паніто, ви не пускаєте просто в дом, ви заходите теж не пам'ятаєте, хто ви хто? Ви, да. мені дозволяє хазяйка цього дому, а ви хто вона тут не хазяйка? А ви хто? Я написав, я... яких документів вона не тут не хазяйка. Шановний. шановний. або вам не можна сюди. Ви не заході. Керівник можна? Нехай. Він нього? Пожалуйста, у самі документи при виконанні рішення суду в присутнім до повинен бути боржник, стягувач, представник. І панятті, і представники і, поліції. Пожалуйста, можете позбавити. Шановний, шанов, ви зараз знаходите приміщення. Це приміщення. Яке не не, не, вам не і не ваше також. Не торкайтесь Не моє, я представляю. Да, не торкайтесь і... мене більше. Вийдіть з поміщення, я вас не буду такі. Не торкайтесь мене. Шано, чого шанов, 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 ви мене провокуєте? Можете, я вас. На яких підставах знаходяться дані люди. Покажіть документи, на яких підставах Я підстав. вам показував документи. У вас нема документів підставі, яких ви можете сюди зайти. У вас немає документи. нічого. Вам показувати документи. Хто ви такий, які ви взялись? Я працівник Викав... Київського відділу Державної служби Харківського міського Добре. управління юстиції. Хто Хоть ви? Хто ви? управління. Хто я ви? вже представився, хто є. Тут... І чого ви тут знаходитесь? Тому що це власність хазяйки, яку я... Документи покажу, що це власність хазяйки. А я вам покажу документи, треба. що це не власність хазяйки. А мені все одно, що ви мені покажете. Я сейчас вызову сейчас еще раз сотрудников полиции, и вы сейчас будете еще раз. Так я вызову сотрудников полиции. Пожалуйста, я вас прошу. Разберитесь, пожалуйста, кто эти люди, почему они находятся, на каком основании, и что они здесь делают. Покажите документы, на основании которых законные вы здесь будете проводить какие-то действия при только пустиче, вы помещении должны, быть, должны присутствовать. После Для этого, этого должник <къем> Только после и этого вы что -то и вы сможете что-то И полиции. Все остальные Только после помещения. этого вы сможете что-то делать. Пожалуйста. На постановление до этого вы делать должна быть На каком постановлении? Правильно. Я, да, вам да, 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 то Предъявите. Сейчас. Я могу показать вам. Я понимаю. Будьте я добры, мы зафиксируем этот. А почему? Фиксировать вы будете... Да что, нет, мы будем фиксировать да здесь. Шаном. Фиксировать, шану. Я еще же сам повторяю. у Пожалуйста, 6, камера. Я с доходом. Я с доходом. Я с доходом. у вас Что то я, турник, я уже я вам показывал. Говорят? Я являюсь сотрудником исполнительной службы. Да В данный, данный, данный момент вы должны исполнять свои задействия. В данный момент здесь происходит. Согласно Тут закону, решение статья сюда. 19. Где где решение? Решение? Я, я вам показываю решение. Вам я его показывать не обязан. Пожалуйста. Давайте, пожалуйста. Смотрите, я являюсь сотрудником исполнительной службы. Какие-то люди меня Никого я никого не позволю провоцировать. Я, я говорю, момент, покажите покажите документы. Я вам, вам уже показывал. Хотя не документы. Я вам уже показывал, но не должен. Подставлен. Покажите сотрудникам полиции. Чего вы не вызываете руководство? А что Пусть они подтвердят ваши полномочия. Вы здесь представитель у меня исполнительной есть, службы. У меня есть удостоверение. И у меня есть вы удостоверение. Покажите. Почему вы здесь находитесь? Потому что это, не ваш дом. Я не мой. Гость, а я пришел здесь исполнить решение суда. А я пришел здесь исполнить решение суда. Я пришел здесь исполнить решение суда. Вы на работе, я не на работе. Все. Не на работе выйдите, пожалуйста. Хера себе. С какого перепуга? Так, что... даже не, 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 не меня руками. Я... Не трогайте руками. Державный выполнец имеет право без пешкодного входа в помещение. Постанов, постанов, предъявите постанову Примещение сотруднику полиции. Я ему уже под... все показывал, Еще раз. они здесь были. Они не видели это мокрую печать. Это просьба, извините. Но... Но... Уважаемые, попросите, это как это сотрудники полиции, мнение. пусть предъявят вам, на каких основаниях они пройдем, заходят в дом. Заснимите, что там есть ли мокрая печать. Мы сейчас заснимем все. Будьте добры. Сейчас все заснимем. Но вы только после этого вы зайдете сюда в помещение. Все, только вы сейчас чините опер. Секунда, секунда, внимание. Проявление, пожалуйста. Либо, ну вы вы стоите Я вас спрашиваю, да, там, я где вам там сейчас покажу печать. Есть там где? печать. Печать да, судьи о, есть. Я вам показывал. Смотрите, еще, еще раз. Зафиксируйте на видео видео этим устройством. Выходите, девушка, Мокрую печать. Выходите, я Мокрая я печать не судьи. Не Подпись судьи. Которая. Выходите, ээ... выходите. Вы это, исполнительный это исполнительный лист. На основании, основании да. которого открыто исполнительное а, производство. 20. 20. Да это полная чепуха, это все лажа. Смотрите, если человек... Боится вызывать свое руководство, которое его сюда Почему направило? я должен вызывать руководство, если Можно я на, на... На... Чтобы да. она разъяснила, почему у вас документы нелегитимные. Почему, почему никто не... не позаверял их печатями. И еще раз повторяю. Откуда эти документы взяли? Мне что сейчас как... в данный момент сейчас препятствует. Вы, выделить, как служебное лицо, могут подделать эти прошу документы. Прошу пусть они подтвердят ваши полномочия. Ребята, пусть подтвердят его полномочия из управления. Вы же звоните в управление к руководству, если что-то вам непонятно. Пожалуйста. У нас возникают вопросы по поводу этих документов. Они незаконные. Хорошо, пусть болит. вызовут руководство и... Подождите, подождите, подождите. секунду, сейчас. Я сейчас вам сейчас показал свое удостоверение. Я вам показал исполнительный лист, на да, основании которого открыто исполнительное производство. Да, да, я здесь. Там есть я вам только что показал. А именно на том листе. На каком? На исполнительном, на исполнительном листе печати листе. Дальше. листе. Дальше. Дальше. Мы исполнительном сейчас... листе суда? Так почему исполнительная служба направляет. заводит дело производства. По исполнительному листу суда. Имеется да. дело производства, правильно? Заверяется исполнитель печатью суда. Какой если... именно лист? Объясните, пожалуйста. И исполнительный лист, лист. Вы сейчас по... говорите о том, чего вы даже не знаете и примерно не представляете собой. Тихо, тихо. Давайте не ссориться, ну, давайте ну, тишина. Да, давай, я не знаю, что вы здесь смотрите. Механизм какой? Суд, допустим. Суд? Постановил. Я вас прошу. Постановил. Да успокойся. Подождите. препятствует. Не, подождите. Человек препятствует мне проведению исполнительных действий. Можно я как-то... Мы разбираемся. Сейчас приепишем. Что нужно? Смотрите, у нас там есть постановление. Решение Направляет решение суда. Да. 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 Я сейчас, ну, если Направляется исполнительный да, с постановлением о тех действиях, которые судья исполняет исполнительный Нет, судья поручает исполнительные службы. После он направляет нет. исполнительный лист, да, правильно. а исполнительная служба открывает исполнительное производство, производство. направляет постановлению о том, что такой-то человек должен прийти выполнить такие -то, такие -то действия, такие -то и выполнить какие-то такие-то действия, забирает свои печатью, да, юридическое лицо, правильно? Да. Он не действует сам от себя, он действует исполнительная служба. Да. Этих печатей у нет. нас нет. есть такое Далее. постановление для залучения сотрудников Конечно. милиции. Я могу вам показать, Замечательно. Да. Но должно быть заверено исполнительной службой. Понимаете, если оно исполнительной службой не заверено, то это считается недействительным. Это первое. Что Второе, не заверено, там же оригинал. Что Второе. Заверено? Мы здесь находимся, потому что этот, на этом дом наложен арест. Оно находится э, а в нет, дайте это исполнителю, что арест наложен. Не, а при чем так, здесь Так арест? вот он ломится, не может о на... чем спокойно разговаривать и, и на... все. Ну и подожди, мы подожди. Давай, ну по арест Ну, это ну, нормально, там, там будет. Это смотрите, это была Панермон, оперативная да. группа, в которой объединены несколько дел да, по вот этим да, вот всем да, мошенническим делам. Да, да, вот. Да. Это исполнительная группа, это оперативная группа, ну, да. следственная группа. Наложен был арест на несколько имуществ. Да. И Маш вот... Оно не закрыто. Идет в расследование. В прокуратуре. Вопрос, смотрите, вопрос в другом тогда да, У меня такой вопрос. Ну, раз так. Его... Вопрос, а почему не обжаловали исполнительный лист судьи? Чтобы приостановиться здесь тем, что есть арест на домовладение. Наложенный арест. Я вам еще смотрите, раз говорю, есть э -э исполнитель... прокуратурой. Да, прокуратура. Ну прокуратура должна была, по идее, как я понимаю, согласно законодательству Украины, обжаловать вот этот лист, постановление. Которая дала но исполнителю Алексей, на проведение действий. Они не... Они не Почему вы его не обжаловали? Если бы вы его обжаловали, я не было бы объясняю. никаких вопросов. Вы не должны ничего обжаловать. Потому что если наложивается арест, пока месть разбирательства по делу не прекращено, не может происходить с имуществом ничего. Объясняю, какое здесь где это решение, состояние? что арест, арест? Где? Вот вы, ну, вот, ну, вот, есть, вот хай, есть, покажите, есть где. Меня. Есть, где это решение? Пожалуйста. предъявите это решение, пожалуйста. У меня пожалуйста. документы у соседей. ну, по закону, предъявите это решение. решение сейчас налож... покажите. Есть, покажите. Конечно, сейчас, да, сейчас я вам принесу все документы. Несите. Что наложен арест на домовладельца в настоящее а время. конечно. Не может что он делать, отчуждаться. Что там написано? Там же тоже есть пункт написано. Я прекрасно понял. А теперь поймите нас тоже Прекрасно. Да. Человек звонит, то есть, единственная какая может быть комбинация, Это люди, которые заинтересованы в том, чтобы по-быстрому отжать эту квартиру, я не дожидаясь решения не... следственных Давайте разберемся. Вопросов да. же да. Что -то. я ж не знаю. Не... Просто можно... как-то мужчина себя ведет, когда не Просто вы подходите, выключайте камеры, вы меня например, вы снимаете, Зачем? Вы да, про исполнение! Вы про исполнение. А да, посчитайте про защищаете. Да, я кого защищаю? Ну вот вы сейчас да защищаете мы мне с разной юридической понимаете. точки зрения. Мы никого не защищаем. Мы иди документы. Занимаемся да, разбираемся с юридической стоит, точки за... зрения. Машина два дня. Ну иди, я говорю документы. Мы ж не в первобытном строю. Приема... Приема... Приехали и так далее. Иди документы Кулек черный. Да ну, все ну, несите. Хорошо, отсюда, два кулька несите. Да. Тимош, давай иди домой. А, иди покусай этого злого дядьку. Там по времени. Давай, Тимош, заходи. Тимош, включай свет еще отключили. Не бойся, ты можешь. Это мой, если прокуратура сейчас подтвердит, что да, действительно, дела закрыты. Арест снят. Решение, какое бы оно там ни было, я нем в принципе не знаю. по закон силы Бога. Пусть описывают хоть против. Следователь тут приезжал. Следователь поехал сейчас в прокуратуру. А, ну все. Какие вопросы? Просто если ж будет, ну, как бы, я тоже, тут же никто не... У меня главное, у меня есть постановление за и Все. Так Моих и нет. действий больше никаких. Да нет, я Охрана общественного порядка и так далее. Мы вопрос. сами с потулицей сотрудничаем, мы только за. Просто я жирю, не понимаю. Обычно, когда исполнитель приходит с милицией ну, по он говорит, что, ребята, мы, решение, я пришел. Вы вот правительное... Так да вы вышли, это сразу вы начали, что мы ссориться будем. На что вы уже настраиваетесь? Вы знаете, что у вас что-то незаконные какие-то действия вы производите. А что вы с такими словами сразу встретили? Так мы все так и так Но все проверим, не, не переживайте. Мы отсюда ну, не уедем. Занимайтесь своей Сидоренко. работой. Я была на личном приеме да, у Сидоренко. Да, на да, личном да, приеме. мы да, были да, все все, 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 на, сегодняшний сказали, да, на сегодняшний день. И нам сказали, выселять Я никого да. не буду. На сегодняшний день основание для зубы на Мы были, мы были. уже объяснял. Да, ладно. Да, пипец, Лара. Пипец. Сердце останавливается. Это сейчас, сейчас.

Сюда это тут дети сейчас. Алис Бунтов, ты сюда что-то не полезет. А це вот целый. Другие там что? А, другий давай. Да. То есть там тут в вот почитайте генеральная ассамблея говорит о том, что почитаю. это оль, не сейчас буду искать что вам предоставить? что ухвала на арест? еще наложена. Э -э смотрите, ухвалу про зупинный выконавчик проваджения нет, ухвалы про зупинный выконавчик проваджения мы не подавали, вы меня понимаете? адвокат, которого нам дали, она заболела Оксана Алексеевна она сказала, Ольга Николаевна, я только выболею, смотрите, я сразу же все да. это смотрите э основание для запыления этого исполнительного производства по выселению власти, я уже неоднократно не вам говорил, является э, ухвала про Смотрите, зупынение. мы даже в Бариот, смотрите, БПП, все есть, мы даже по, понимаю, по державному реестру дело. выборца, мы даже прописаны остались в доме, я понимаете? Я могу это, вы не прописаны, не прописаны. Да, да я знаю, что, вот, хорошо, державный реестр выборца, документ, когда не выборца. Когда выселили, понимаете? Я выкинули. Я вот. это нам много документов показывали, когда нас выселяли. Вот. А девушка приехала от вот этих мошенников, на смотрите, она все снимает. Смотрите, вот, вот мы делает. обращались обращались в суд Губской, сейчас она ну, идет. Типа понятно, которая приехала с Которая а, девушка приехала. девушка с вами с исполнительной приехала? Какая? Которая снимают там ходит. Я не знаю. Я не знаю, я я не не знаю зафиксировали. Я, Дальше расследование вы появилось. У меня алло, есть алло, алло. двое понятых. Там а двое. сотрудники полиции. Заходите, сотрудники полиции. заходите, Бое заходите Других людей для исполнения решения этого суда не, нужно. А эта девушка звонит Горбенко, выходит каждые пять минут, с ней связывается, что Горбенко? Здесь происходит. Да. А кто такая Горбенко? Это Горбенко, доверенное знаете? лицо Камнева. А, Горбенко это представитель взыскателя. А почему она звонит постоянно Горбенко? Кто звонит? Ну, это девушка. Вот девушка которая... выходит. Ну, спросите у нее, почему она звонит. Я же вам говорю, предоставьте своих понятых, пожалуйста, ну, вопросов нет. Если, если у вас есть, Представьте, понятие запишем ваше. Так как у меня было своих, вы привезли своих, да? Да. Еще своих я, приехал, привезли, я сюда приехал, я сюда приехал один на маршрутке и вместе с русиком полиции и понятыми мы сошлись. Да, да, да. Смотрите, Оля Николаевна. Найду, давайте вы свои документы. Я покажу вам и, по и по итогу мы сейчас, либо мы, вам будет предложено добровольно выселиться, Либо ну, все через автописываю. Ну, Мы с вами уже. И побили, і погнали. Ира, что? Меня выселяют на Даниловке. Ну давай. Ну ничего, давай, іщу документы. Давай некогда. Можешь ехать ко мне по урогать их.